Всем привет! С вами группа компании BN Motors и я, Романцов Сергей. Представляю вашему вниманию Lada Kalina Cross 2015 года выпуска. Поехали! Давай дальше, Русь. Под капотом 8-клапанный двигатель объемом 87 лошадиных сил, механическая трансмиссия и все, что необходимо для поездок по городу и на дачу. Эксклюзивный салон оранжевого цвета, мультимедиа, Bluetooth, беспроводной доступ к телефону, а также все самое нужное в этом автомобиле. Вместительный багажник, высокий клиренс и все, что нужно в этом классном автомобиле, а также во многих других, группа компании BN Motors, официальный дилерский центр в городе Железногорск.